там слово, видишь, ну, это Батюшки, заходите, где там? Владыку ждем, митрополита. Сегодня 3 декабря, это февраля 19 года. Нашему отцу Акиму 40 лет в священном сане. И вот так отмечаем. Все поправили? Вы уже сейчас выздоровели, да? Пошли скорее. Так, выбирай место, где тебе удобнее будет. Где хочешь, сама остановись. Как в коридоре, тут не быть, там где-то надо. На обе комнаты, смотрите, где вам удобнее будет. Встанем все для молитвы.
Не забывайте, когда будете читать, он читает Духа Святаго, Господа Истинного. Добавлю слово. Премудрость! От восток солнца до запад славно, имя Господне будет, имя Господне благословенно, отныне и до века. Достойно есть всякого истину, блажитеся, Богородицу, пресноблаженную, пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейший Херувим, и славнейший без сравнения Серафим, без истления Бога Слово Рожию. Праздником! Праздником! Праздником, дорогие! Благословен Бог наш, радуемый Христово, весь веков. Слава тебе, Боже, на слово тебе, Царю Небесную, тешит, и души истинной жизни, детской истинной исполняй, сокровища благих и жизни подателю, приди, селесевны, и очисти на всякие скверны, и спаси, блажи души наши, святый Боже, святый крепкий, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, на непрестанные тихов, аминь, Христа и Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые, посети и цари немощи наши, аминь, Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, на непрестанные веки веков, аминь, Отче наши жизни на небесах, да святится имя Твое, да придет Царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насущный, дашь нам донесть, и остави нам долги наши, как уже мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого блат, это недоумеющий сеять и молитвы голубец и грешник, приноси, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тебе по вахам, не прогневайся нам и зело. Неже помяни беззаконие наше, на призрение неко благотробен, и избави нас враг наших, ты быси Бог нашему, люди Твоя сила, руку Твоя, имя Твоя, призываем на небесные веки веков, аминь, милосердие, зверя, отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на Тебя, не погибнем,
но да избавимся тобой от бед тебе и спасения рода христианского, при чистому образу твоим поклоняйся, боги, просящий прощения прегрешения наш Христе Божий, волю бы благоволилась и плод языки на крест, да избавишь же создался от работы вражи, тем благодарствием тебе радости исполнилось, вся спаси наш прошлый, да спасти мир, милосердие сущий источник, милости сподоби нас, Богородица, признанная любви, грешившая лик, и все силы твои на тебя попывающие, радостью опеем тебя, кажи некогда, говорил бесплодных, как отдисти, Господу, помолился, Господи, помилуй. Это благо человека, люди. Простите меня, отцы, братья. Простите нас, Том, Господин, Херкеримун, Херетила, то есть полоты деспота, исполайте деспота, испола эти деспота. Аминь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю Небесный, утешителю души истины. Да найдет ныне смех, да сойдут они живыми в ад, ибо владеется в жилищах их посреди их. Я же возову Богу, Господь спасет меня. Вечер сын, правда, помнится, но вечер я, темный, слышу, вот он. Избавь мне и брусу нас, восстающих на меня, ибо их много у меня. Услышит Бог и смирит их от века живущие, потому что нет в них перемен, они не боятся Бога. Простерли руки свои на тех, которые с ними в мире нарушили союз свой. Уста их мягче масла, сердце их рожда. Слова их нежнее, но они суть обнаженные мечи. Возложи на Господа заботы, и Он поддержит тебя, никогда не даст Он поколебаться праведнику. Ты, Боже, не изведешь их кровь погибели, кровожадные и коварные не доживут и до половины дней своих, а я на тебе, Господи, уповаю. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоится, говорит Господу. Прибежище моя, защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит твоих. На руках понесут тебя, да не прихнешься камень ногой твоей, у нас, когда и Василиска наступишь, попирать будешь и льва и дракона. За то, что возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, с ним я скорби, избавлю его и прославлю его, долготой не насыщу, говорю ему, спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя.